Конец. Спасибо большое. Пока я ожидала своего слова, все уже сказали то, что, ну, большинство из того, что я хотела сказать. Я заступник головы Громадской Рады при Запорожской областной державной администрации, региональный координатор Громадского партнерства на поддержку инициативы «В «Открытый юрят» и Громадского партнерства доступа до публичной информации. В работе своей мы столкнулись с тем, что Кабинет Министров информацию органам власти давал гораздо меньше, чем мы получали от партнерства. Вот мы, например, у себя с этим столкнулись, и это была определенная проблема, мы ее отмечали. И хорошо, что партнерство мы могли делиться информацией, это помогло на месте более эффективно решить. Хотя у нас полное взаимодействие с властью, у нас совместные планы, мы предоставляем, у нас с этим никаких проблем. Но хотелось бы просто больше получать информацию и для органов власти, немного развязать им руки, потому что мы на данный момент не можем тоже с них много требовать, видя, что у них ее ну, не совсем достаточно. И э, хотелось бы, конечно, тоже поддержать. Коллег и э, Максим Молодцы был в том плане ехала сюда, и Громадская Рада просила э, усилить управление внутренней политики, потому что действительно на них сейчас, ну, на подразделение ответственное за взаимодействие с общественностью, на них действительно сейчас очень большая нагрузка. И на Координационном Совете Голи Громадских Рад об этом говорилось, и все головы Громадских Рад к этому сходятся. У нас сейчас идет э, небольшое реформирование. Э, сейчас в очень сжатые сроки придется реализовывать этот план и кадровые ротации, или какие-то изменения в организационной структуре, они могут нарушить, потому что лошадей на переправе не меняют. А мы сейчас входим как раз вот с этими всеми ротациями, изменениями, нет положений. Мы теряем месяц, два, три, а мы не можем себе этого да, позволить. Да, людей тем более не меняют. Да. И по сопровождению хотелось бы еще попросить об одном тоже, с чем мы столкнулись. Это с тем, чтобы выходили поручения и по поводу как раз, вот мы, я когда уезжала, мы встретились буквально позавчера с замгубернатора с Пилыхом Юрием Юрьевичем. И мы с ним оговорили, что надо первоочередные меры пусть по, по приезду. Это ответственный в области за э, реализацию уже э, и планирование вообще, и координацию всего этого. Информационная кампания, мониторинг, баннер на э, сайте Государственной администрации на 11 число. У нас уже круглый стол с депутатами областного совета, городского совета по э, обсуждению как раз предложений по реализации на региональном уровне этого всего. Но э, это все у нас наши... Ваша инициатива, они э, очень хорошо с нами взаимодействуют, слушают у нас совместные планы, но хотелось бы, чтобы по этому поводу выходили э, доручения, э, как раз вот я к першу чергови заходы. Это очень бы и им развязало руки, и мы бы более э, на гармоничном месте работали. Спасибо большое. Очень хорошее предложение как раз для секретариата Кабинета Министров, для того, чтобы мы включились и дали предложение и президенту Украины и так далее.